Ну, Ваня, иди. Дима, ты снимаешь? На видео. Покажи. Туда встаньте, я вас буду фоткать. Ну не фоткать, это будет на ютубе все. На каком? А это ролик не удалят. А что удалять? Как это назовем ролик? Пожар на Сетуне? А? Да пойдет. Говорите, как ролик назовем? Пожар на эти. Веселые дела. Пожар на Сетуне. Горит. Ваня! Подожди. Дим, сорви палочку. Подожди, пожар на Сетуне ролик, Вероник. Пожар на Сетуне. Смотрите на канале Иван Кино. Какой канал у вас? Да, у Вани Иван Кино. Ну давай посмотрим, что там горит. У него теперь по-другому Вот это называется. сумасшедшая. Да? Откуда знаешь? Я знаю. Говорили все. А вас не видно. Нет, нет. Послушай, Вероник, канал называется Иван Кино теперь. Скажи. Всем привет, вы на канале Иван Кино. И это самый настоящий в мире костер. Как назовем ролик? Там летят искры. Давайте пожар на Сетуне. Пожар на Сетуне. Отлично. Пожар на Отличное Сетуне. название. Отличное название. Дим, покажи. О!